Перед началом видео поставьте лайки и смотрите видео до конца, что это будет супер-пупер видео. Вам понравится, что-то обязательно поставьте лайк, потому что тут челлендж: не сломать блок и не сломать камень. Обязательно смотрите, поставьте ваши лайкосы и подписывайтесь. Всем привет, ребята, вы на канале Dark. И мы продолжаем играть в Майнкрафт. Сегодня у нас непростой ролик, у нас один челлендж. Смогу я играть в Майнкрафт без сломать один дерево и камень? Так, погнали. Если вам ролик этот длинный нравится, то обязательно поставьте лайк, нажми на колокольчик. Если все это сделали, молодец. Продолжай. У меня есть, ребята, один план. Найти какую-нибудь деревню, туда украсть. Я могу убить овечку. Что это, ребята? Нифига себе, вот это я фарту. Сразу нашел деревню. Кайф. Теперь пару овечек убьем, чтобы еда была. Оба, на, получай, умирай. Ты чё, бессмертная овечка? Ребята, может нам Ребята, какой-то... нет, это был домик, длинный домик, а я думала, что башня. Давайте идем, смотрим, какой домик есть. Сундук отграбим. Чего, ребята, ночь наступила? Возьму и пишу один команду. Сейчас. Так. Имя. Сет. Дай. Все, ребята. Не сработало, потому что... Сейчас пишем. Так. Там. Сет. Дай. Ребята, сейчас одну секунду. Я вернусь. Так, ребята, я кое-что проверил. Эндермен! Закрываем. Привет, житель. Оттуда вид просто. Сейчас пишем один команду. Все уйдут отсюда. Пишем одну команду. Тайм. Не тайм. Тиме. Сет. Тай. Опа, ребята, я вам сказал, да? Что-то у меня не было. Сейчас теперь... Ребята, я как понимаю, здесь только еда есть. Никакого сундука нет. Вот это нам не повезло. Сейчас проверим вот этот домик. Что это, деревня или армия бомжа? Тут никакой сундук нет. Что у вас здесь бомжи живут или... А тут вообще тупой житель. Сам себе. Дурак. Филиш. Оба. Что ты в мега бомжи? Тут снова ничего нет. Я не нашел эту деревню, потому что... Чего, ребята, здесь натворится? Листва на домике. Ребята, эта деревня нам ничего не дал. Так что, знаете, что сделаем? Просто ограбим их. Вы не дали мне, что я хотел. Так что, наверное, взять еду для меня. Дай. Пошла вон вы, бомжи, а я бомжами не дружу. Сейчас найдем домик на верстаком. Ага, найдешь, конечно же.
Как я понимаю, здесь супер бомжи живут, что пора нам свалить. Что это? Ай. Что здесь? Это не океан. Тут что происходит, ребята? Тут супер бомжи живут. Даже здесь дерева нет. Это не бомжи. Почему только то выросло? И мы собираем. Сейчас все здесь отсюда собираем нафиг. Нам не нужно. Нам все, кайф. Я хотел вам одну важную вещь сказать. Поставьте лайк, подписывайтесь на канал. Знаю, я всегда ролики это скажу, но это для меня важно. Это для вас не сложно, а для меня это просто мечта. Кто-то подписался на мой канал. Давайте сломаем еще этот блок. Рам, пум, рам. Как я понял, тут вообще тупее жители живут. Жители огородов и сверху. Ой, ребята, чуть не сломал. Здесь везде огороды, а где сундуки, чего? Ладно, ребята, давайте сваливать этого тупой деревни. Ищем немного. Давайте, ребята, сейчас я видео поставлю паузу, когда найду кучу деревни. Или не паузу ставить паузу. Давайте не поставлю. Так. Здесь вообще нигде я не вижу деревню, другие. Ладно, ребята, давайте я поставлю паузу. Когда найду другую деревню, продолжим. Так, ребята, я зашел в одно место, я упал. Вы могли заметить, что у меня все вещи пропадали. Это его, потому что меня встретил зомби и убил, и все мои вещи не знаю где. Ребята, не вегану повезло, деревня. Такая у нас, кстати. Так, аккуратно спустимся, что у нас все хорошо. Пошли вы нафиг, чего тут ты? Пчелов, убивай меня. Ага, ты застрял в паутине, сейчас не дай спускаться. Ты заброшен в деревне, как я понимаю. Нет, пошел вон. Все. Это кузница здесь есть. Только пошла нафиг ты. Пошла нафиг, сказал. Кому говорю? Чего не сможешь подать? Ты мне. Пофиг. О, фига ты драться умеешь. Сейчас драться покажем тебе. Чаба. Сейчас ты горишь. Где ты-то? На-на-на-на-на-на-на. Ребята, если у меня я смогла добить дерево и камень, сейчас я его разу унизила. Ого. Надеюсь, здесь не будет. Руку на дерево. А, нет. Сколько здесь? Это что? Железо. Маг. Золото. Хлебушек этим мед. Сейчас надеваем наш шлем и пождем. Да, сейчас смотришь, что здесь есть. Так, давайте, ребята, сейчас я поднимусь туда. Что тут домик такой? Это вообще меня как деревню найду. Тут вообще нету сундука. Чего так? Ребята, вы это видите? Кого-то мозг пропал. Посмотрите, кузница. Какой высоте, чего вы офигели, что ли? А в этом доме ход нет. Понятно. Это кузница или нет? Да, это кузница. Или это нет кузница? Ну, ребята, ну это тупо жители. Почти сломанный Майнкрафт. Куда подналась этот дурацкий?
Ребята, я упал. Продолжу, когда поднимаюсь. Так, ребята, я поднялся тут. Но тут был зомби. Большой и маленький. Меня оттуда скинули. Тут ничего нет, сундука, только белая кузница. Его брат благодарен. Это благодарен. Его я был благодарен, что нам подарили мне железный шлем, золото и хлебушек и яблоко. Значит, снова продолжим, когда найду другую деревню, если я найду. Так, погнали. Так, погнали. Так, ребята, очень я бежал, уже устали руки. Я в каком-то месте. Ой, простите, я случайно с дерева упал. Подниматься и дальше идти. Найти деревню. Снова я поставлю паузу, когда найду деревню и приду. Вот что тут? Цветок. Так что сейчас поставлю паузу, когда найду, приду вас. Это я снова зашел в какое-то место. Мне не нравится. Ну ладно, мы камень не сломать не можем, но сломать можем земля. Земельку сломаем. Земельку сломаем, земельку сломаем. Мелкую сломаем, сломаем земельку. Сломаем земельку, эту прекрасную земельку. Ребята, вот и земельки. Ой, вот это еще и земля. И вот это. Почему она не добивается, ребята? Почему дерево не? И я скажу дерево. Почему земля это не сломается? Сломается, а это не сломается. Сломалось. И вот это сломаем, ребята. Твое же вижу. Твое же...